стучала в дверь открытую. Я молчала, как убитая. Обманули на улице та же жара. Загорели руки в темное, надоели звуки стрёмные. Прошатались по городу ночь до утра. Я задыхаюсь от нежности, от твоей моей свежести. Я помню все твои трещинки, пою твои мои песенки. Ну почему? Я Земфира. Я знаю, кто я. Я на своем месте. Я это знаю, я в этом уверена. И в этом есть моя самая большая правда и сила. Уверенность. В том, кто я и что я. И петь я буду очень долго. Мне угодить очень сложно. Я недовольна музыкантами, недовольна собой очень часто. Недовольна публикой. Иногда мне кажется, что они могли быть и активнее, и любить побольше. И моя профессия не терпит равнодушия. Я считаю так. Когда так близко, незнакомый человек может подойти 50 сантиметров. Зачем? Там каждый сантиметр можно завоевывать годами. А здесь ты подходишь? С какой вообще радости? Ну, я просто испытывала это неоднократно, когда ты пишешь песню, торопишься, чтобы прибежать и показать. Это самое такое совершенное признание в любви, на мой взгляд. Она бы хотела, чтобы я была более... больше, как все. Моя мама, в принципе, когда ей нужно принять какое-то решение, она всегда ориентируется на большинство. Я поступаю ровно наоборот. Я люблю преодолевать трудности. Это можно назвать даже в некотором смысле хобби. Очень бодрит. Только время рассудит. Нет других шансов узнать правду. Подождать очень важно. Опять же, почему я просила терпения? Дождаться и посмотреть. Тоже очень интересно. Прям с небес, что ли? Расскажи ему.
хочешь, музык новых самых, а хочешь, я убью соседей, что мешает спать. Добрый вечер, Москва! Очень давно я мечтаю об этом, чтобы выйти, сыграть первую песню и сказать «Добрый вечер, Москва!»